Как делишки, мои котишки, с вами Ника Кэт, и это очередной выпуск моих покупочек, как и со мной бабушка. Там сидит. Мы несколько раз пытались уже снять это видео, у нас ничего не получилось, и я теперь снимаю сама. Итак, в этом видео покупок всего лишь три. Первый из них это коробочка. Вот такая вот коробочка. Довольно-таки красивая, она мне очень понравилась. Она была в наборе вместе с этой коробкой, и вместе они были 200 рублей. Для таких коробок это довольно дешево. В первой коробочке я буду держать духи. Вообще неплохое. И неплохо. Такая вот коробочка. И в ней внутри лежала вот такая поменьше коробочка. Я в ней держу сережки. Ой, уже все разложила, забыла вообще поснять видео. Итак. Теперь сама кукла. Это вот из этой коллекции. Вот из этой коллекции. Это коллекция Буйорк Буйорк. Под коллекция Городские интриги. Вы, наверное, уже некоторые догадались, кто хорошо знает коллекции, под коллекции. Что упал? А, ничего. Кэти Нуар Бйорг-Бйорк. Она очень классная в этой коллекции. Мне Кэти нравится абсолютно во всех коллекциях, но мне у нее чуть-чуть не нравится прическа в коллекции Новый В остальных коллекциях она мне очень нравится, особенно в этой коллекции.